Так, короче, смотрю, видос понравился по меткам ГРМ на турбощетке. Значит, рассказываю, советую сразу брать М+С ремень. Это всесезонный Mud & Snow. Дальше, короче, метки здесь можно ставить как хочешь. Клапана не гнет, ничего не гнет. Вращает он не этот самый, как он, не ГРМ, а вращает баланс-вал. Такой вот, короче, типа, чтобы щетка не дребезжала. Значит, для парктроников и датчиков слежения по полосам через коншину скачиваем на торренте прошивку новую, заливаем. Ну и все, и как бы электричка идет в бой.